Самаргиз. Мы русские, мы дети Волги. Для нас значения полны. Ее медлительные волны, тяжелые, как валуны. Любовь России к ней нетленна, к ней тянутся душою всей. Кубань и Днепр, Нева и Лена, и Ангара, и Енисей. Люблю ее все в пятнах света, всю в окаймлении Ивника. Но Волга для России это гораздо больше, чем река. А что она? Рассказ не краток. Как бы связуя времена, она и Разин, и Некрасов, и Ленин. Это все она. Я верен Волге и России, надежде страждущей земли. Меня в большой семье растили, меня кормили, как могли. В час веселый и веселый, пусть так живу я и пою. Как будто на горе высокой я перед Волгой стою. Я буду драться, ошибаться, не зная жалкого стыда. Я буду больно ушибаться, но не расплачусь никогда. И жить мне молодо и звонко, и вечно мне шуметь и цвесть. Покуда есть на свете Волга, покуда ты, Россия, есть.